Всем привет, дорогие друзья, с вами как всегда я, Техника. В этом ролике я вам покажу, как построить холодильник в деревне жителей в Майнкрафте. Нам для этого понадобится железная дверь, нажимная пластина, кнопка, красный камень и кварцевый блок. И давайте начнем строить наш холодильник. Ставим кварцевый блок так, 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 так. Внутрь мы ставим, я забыл про наш раздатчик. Вот наш раздатчик. Ставим его вот сюда. Потом делаем красный камень. Делаем сюда кнопку и ставим вот сюда вот дверь. Так, выходим. И ставим вот сюда вот нажимную пластину. Вот наш холодильник уже с вами готов. Только нам осталось сюда сунуть еду. Мы сунем туда сырую рыбу, яблоко, сырую курятину, потом сырую свинину, потом картофель и морковь. Так, давайте все это сейчас засунем. Так. Так. А, не, это нам вообще не надо. Зачем я это сую? Это же сам раздатчик. Яблоко, морковь и картошка нам осталось. Так, так, так. И осталось нам только картошку. Все, наш холодильник готов, друзья. Так, засунем обратно яблоко. И вот у нас сегодня с вами получился вот такой вот холодильник. Просто вы сейчас идете вот так, и у вас открывается дверь, вы нажимаете на кнопку, и у вас выпадает вещь. Какая-то вещь, яблоко, потом морковь, потом морковь. Ну и вот так далее, у вас будет все выпадать. Ладно, дорогие друзья, с вами был Техник. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!